хвалились густотой, зеленостью своей. И вот как о себе зефиром толковали. Не правда ли, что мы краса долины всей, что нами дерево так пышно и кудряво, раскидисто и величаво? Что было в нем без нас? Мы право хвалить себя мы можем без греха. Не мы от зноя пастуха и странника в тени прохладно укрываем. Не мы красивостью своей плясать сюда пастушек привлекаем. У нас же раннюю позднюю зарей насвистывает соловей. Да вы, зефиры, сами почти не расстаетесь с нами. Примолвить можно бы спасибо тут и нам. Им голос отвечал из-под земли смиренно. Кто смеет говорить столь нагло и надменно? Вы кто такие там, что дерзко так считаться с нами стали? Листы по дереву шумя залепетали. Мы те, им снизу отвечали, которые здесь роют в темноте, питаем вас. Уже не узнаете, мы корни дерева, на коем вы цветете. Красуйтесь в добрый час, да только помните ту разницу между нас, что с новой весной лист новый народится, а если корень исчезнет,